Ну и гитару, конечно же, взял я не зря. Сейчас будем у костра песни петь. Народ собирается на вечерний костер. Красота. Я смотрю на эти лица, кто с кем стал теперь. 10 лет назад, 10 класс. Каждый выходил в мир через собственную дверь. Кто мог знать, что ждет снаружи нас? Я бы хотела представить спикера, человека, с кем я очень давно хотела познакомиться. И очень благодарна вообще этому мероприятию за то, что я могу с этим человеком познакомиться и познакомить вас с ним. Это Марина Галкина, и она сегодня... Да, давайте! Ура! Да. И она сегодня расскажет о том, как она ходила по Чукотке. Вот некоторые кадры, которые показывал Богдан, как я понимаю, это вы там пешком, да? Да? Наверное, где-то пересекались. Я не представляю это, поэтому прошу вас, идите сюда. Или как вам удобнее? У меня вот есть палка, в нее говоришь громко, очень здорово. Что хотите? У нас был проект двухнедельный. Дело в том, что мы очень круто не только делаем инсталляции, но еще очень круто шьем, и мы типа самые крутые. У нас группа девочек и нас несколько мальчиков, ну мужчин. Мы не только шьем, делаем декорации, вот уже много. Мы работаем на Рублевке очень много лет. Я с 14 года, допустим, моя любимая 6-го. Все, общая березка. Поэтому часто приходится встречаться с очень смешными людьми. Вы их, возможно, знаете, да, такие как Оля Басков или там какой-нибудь Вадим Степанцов, или, например, Лепс. Подожди, Володь, я правильно сказал, Володь, Да, Владимир, да? Володь? По работе Да? не в плане музыки, Да. кстати, Да. не занимаюсь, Володь, а по дизайну. Владимир, да? Вот. Ты в какой сфере работаешь? Это дизайн. Андрей, Это инсталляции не просто к каким-то трансфестивалям, а для очень богатых людей. На этой сфере ты работаешь в сфере обеспечения, вот именно проектов. Это получается сфера обеспечения? Проектов, да? Да, но я учусь, моя любимая, она мой учитель, а я только ученик, но у меня кое-что получается. Она здесь. Пожалуйста, мне во сне привиделась, ой, будто конь мой вороной разметался, разгулялся, ой, разрезвился подо мной, разметался, разгулялся, ой, да разрезвился подо мной. Я шла на мыс Дежнева не по побережью. Некоторые думают, что там по северу как-то шла или по югу. Нет, это был такой сложный маршрут со сплавами и переходами между реками. Но мне показалось, что от Ангуэма 800 километров, ну, маловато, надо бы побольше. Потому что, ну, на Чукотку, если уж попадаешь, то что там? И я решила, можно пролететь в Певек и пройти от Певека. Ну, Певек это на берегу Чанской губы, на Северном Ледовитом океане. И недалеко от Певека находится мыс Шелакский. Давайте послушаем стих, ребят. Ребят, вам про что нравится? Жека, стих послушай. Про профессии или Нам про... главное, чтобы от души. От души. Главное, чтобы от души. Сейчас ты выйдешь, скажешь «здравствуй» и поцелуешь нежно в губы. Я отвернусь, я отмахнусь, но ты не думай, я не грубый. Не устоять перед твоей улыбкой милой. О, если б знала ты потом, как нарисую я не ртом твои живые глаз изгиб. Круто. Я просто это ждал, такая пауза бывает длинная, и хлопать начинаешь, и такое неловкое, когда продолжает. Ой, налетели ветры злые, Самых известных блогеров. ой, да с восточной стороны
Но потом эту гору назвали по-другому все-таки на картах. Но мне хотелось занести туда памятный знак, на котором написано, что это пик Олега Куваева. Я собственноручно такой небольшой металлический, кусок, на куске алюминия просто выгравировала слова пик Олега Куваева и цитату из него. И еще мне хотелось зайти по пути на высшую точку Чукотки, гору Чанталь. В конце подготовки путешествия я узнала про гору недоступную. Меня покорили фотографии этой горы. Очень сложная гора для восхождения, но очень красивая. И очень мало было о ней сведений в интернете, вообще отчетов никаких. Но нитка моего маршрута проходила от нее, где-то в 100 километрах. Я думаю, ладно, надо сделать кольцо на эту гору, в идеальный выход, даже закольцевать, чтобы не одним путем идти, и взойти на эту гору. И у меня тоже это вышло. И на протяжении моего маршрута, 1800 километров от Шелакского до мыса Бежнева. Хотите японский хин? Давай, смотри. Ты рождена японским хином, а я рожден немецкой мастью. Тебя увидел в Пекине. Какая разница в Берлине, но все же душа рвалась на части. Мы долго бегали, играли, с тобой я завывал о свете, мы мчались. Мы с тобой бежали, как завывал попутный ветер. Потом вдруг все остановилось, и я пошел хвостом виляя. Ведь я увидел гражданина, который где-то там в Берлине купил меня щенком, играя. Класс. Да. Ты с ним, говорит, чьи стихи. Да? Я читаю только свои. Как так? Я пишу с 96-го, мне 46, соответственно, 20 лет. 20 лет я пишу. Ой, 24. Из них 6 лет осиженных в Издаешься лагерях где? строгого режима. Володь, издаешься Ни в коем где? случае, я пишу для себя. Для себя? И 6 лет еще строгих лагерей, я там ничего не писал. Ребят, никаких убийств, не изнасилований, я просто за 2-8 сидел. Знаешь, у меня есть... На юге 6 лет я сидел в строгом. Стандартный. 2-8. Первая, вторая часть именно Вторая, не, у меня прим. Да, перестань. Я за любимых сидел. Я сам с Ростова, у меня на канале есть целая серия, называется «Из истории донского казачества». Можете посмотреть. Ну, коли такая пошла маза, давай не для меня. Но дошла я до мыса Бежнева, и на следующий день я немножко расслабилась. И вот тут-то я увидела, что по заливу идут моторные лодки. Я сразу думала, что это меня ищет. А потом полетел вертолет. И когда полетел вертолет, мне стало очень страшно. Это было, просто... То есть я реально спряталась при звуке вертолета. Я там по-пластунски уползла в какую-то трещину, накрылась, там завернула портянкой эту трубу весла. У меня весло торчало. Весло мне пришлось одно взять, потому что я на нем палатку ставлю. Я лодку-то оставила, а весло взяла. И оно торчало, труба. Я думаю, бликовать будет, и замотала портянка, легла. И я так притаилась, что мимо меня пробежала лиса, буквально в 2 метрах, она меня не заметила. Вот. И дальше мне, там же Чукотка, открытое пространство. Идешь, все как на ладони. И я переходила вот такие вот, где, на самом деле сейчас на восточной Чукотке больше кустов становится. Тоже местные замечают, что видно, да, немножко климат меняется. Короче говоря, когда мне приходилось пересекать такие совсем открытые пространства, где не было даже вот кустиков сланника, там ива низкорослая, то это, конечно, ощущение ужасное. Там стих у тебя, вот, что-то наш. Что-то... Я могу так читать, но здесь компания приятная, поэтому почему орать? Не, у тебя там это прям грамотно. Нет, все оценят это. Это грамотно Орать получилось. надо? Да. Нет, вот это именно вот этим нашим вот этим голосом. Я могу. Вот это было круто. Я просто пытаюсь петь. Я делаю Мамонова, но в оригиналах. Я все это, я
пытаюсь, меня сейчас Петька и Корошка проводят со мной. Нет, сделал вот этот бэп. Было вообще круто, я тебе отвечаю. Надо подпить немного. Ну вот это самая, наверное, такая ситуация. Да, и еще когда я уже к мысу Дежнева подходила, недалеко, мне осталось 18 километров дойти до мыса Дежнева, и тут летит вертолет. А я до этого встретила медведя, он лежал, он спал, как бы я иду по побережью, у меня прям вот путь преграждает медведь спящий. Но он как бы не совсем близко к воде лежал, и я думаю, ну ладно, я его тихонечко обойду. Когда я его обходила, ну так страшно было, но он так и не проснулся. Ветер был от него, и он не почувствовал меня. Ну вот, когда я уже медведя обошла, этого спящего, чуть-чуть наверх поднимаюсь, и тут из-за бугра... В магазинах, здесь он не как у нас. Орел смотрейший, он любил фейс. И кто-то Стрэнгерс на только спейс. А то все достачи, так как я не дома. Все по одной, блин, как гитара, и пора назад. И начни. Блять, какая гитара. Я не умею играть. То есть это не он не по побережью летел, а из холмов. Вылетает вертолет очень резко. И я поняла, он сейчас меня точно увидит. Сейчас всего осталось 18 километров до мыса Дежнева. И он меня сейчас опять снимет с маршрута. Это было... У меня сердце, наверное, так вот 2 раза в жизни так колотилось страшно. Один раз, когда я чуть в залом не попала на сплаве. У меня, кстати, другие путешествия были... других ситуаций были, более экстремальные ситуации. Но просто я помню, что у меня так сердце заколотилось, что я не знала, что делать. Я просто села, накрыла так голову тоже руками. И подумала, что если сейчас вертолет сядет, то я пойду к медведю, чтобы они, ну да, что такие мысли были, честно. Вот. Ну и вертолет сделал дугу и ушел за мыс Дежнева. Я думаю, пронесло, в общем. Сегодня суббота, да? Да. Субботний вечер. И вот опять я собираюсь пойти потанцевать. Я собираюсь выйти. Носящий замок на улице стоит. Красная жара, но мы будем танцевать. Буги-буги до утра. Меня люблю. Буги-буги. Я люблю буги-буги. Я люблю буги-буги. Я люблю буги-буги. Я люблю буги-буги. Я танцую буги-буги. И в этот день я думал, что я не успею дойти, но я была очень уже утомлена, все-таки больше 2 месяцев на маршруте, не доедаешь. И тут еще такие переживания. Что вы кушаете на маршруте? Какой рацион? С собой я беру. Пятерочка. Крупу, гречку больше, риса меньше. Геркулес или 5 злаков, или какую-нибудь крупу, которая утром, просто кипятком залить. Беру масло топленое, масло подсолнечное, сухое молоко. Что такое сублиматы? Сухое молоко — это сублимат. Какие еще сублиматы вы имеете в виду? Мерцают огни. Этому вырежем. И танцуют они, если ты присел долго, сидеть на скамейке, работать долго, новую пластинку, я приглашаю тебя потанцевать. Я не умею играть на гитаре. Быстро сдался. Гитару не умею играть. Гитары осторожно. Гитару не умею на ней играть. Что? Мясо я не беру, я ловлю рыбу, и когда встречаю местных жителей, они обычно всегда дают мясо, потому что оленеводы, у них бывает мясо. Мясо — это слишком тяжело, орехи не беру. У меня очень длинная, не хватит всего, чего хочется. Шоколад еще беру, шоколад беру.
Понимаете, у меня раскладка даже вот нельзя сказать, что... Ну, то есть более-менее там 500 грамм надо хотя бы в день. У меня не бывает и 500 грамм в день. Поэтому как ну, там не разбежишься на сублимате. Ягоды? Ну, конечно, нет. Короче, героическая женщина. Смотрите на ютубе пешком через Чукотку. Вообще, я сам еще не видел, честно говоря, но обязательно посмотрю. У меня было 2 этапа. В середине этапа Женщина прям был просто поселок вообще Ангуема. герой. Месяц. Вау. Зарастают прозрачной водой. У воды нет ни смерти, ни дна. Я прощаюсь с тобой. Это все. Злость тепла после долгой зимы донесем. 5 минут до утра доживем. Можно я посмотрю? Наше море прощает время дыра. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Тогда просто американо. Вечерний. Американо объем какой? Маленький, 0,2, да? Хотите, чтобы туда потом коньяк добавить или вы? Нет, нет, нет. Просто американо, без коньяка. Злость тепла после долгой зимы донесем. 5 минут до утра доживем. Достоевский тяжело переться с Моррисона. Это старая всех. С Моррисона. Ты не плачь, если можешь простить. Жизнь не сахар, а смерть нам не чай. Мне свою бы дорогу нести. До свидания, друг. Я пошел в Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Так, сейчас будет речь. Ну все, теперь не точно сядешь. На самом деле, меня не было в нашей дорогой стране полгода. И каждый раз, я это все издалека, но все сейчас вы поймете к чему. Вот. И каждый раз в моей жизни, вот я думаю, блин, все, уезжаю, все. Ну, надолго, ну точно, ну может не навсегда, но точно надолго. И обязательно в моей жизни наступает момент, когда мне хочется выучить на гитаре что-либо «Темную ночь», ну вот в общем что-то из этого стиля. В этот раз это было «Есть только миг». И вот как только я села, взяла YouTube и начала смотреть аккорды «Есть только миг», я поняла, что пора ехать домой. Ты сыграешь? Не знаю, но... Пожалуйста. Я что в стакане. Но... Да, если вина нальете. Я зарабатываю. Громко поаплодируйте! В общем... Человек зарабатывает на бокал Что вина. я хотела сказать, что когда наверняка кто-то из вас здесь есть, кто надолго уезжал из страны. 8 лет. Вот, да, и возвращаться всегда на самом деле очень страшно, реально, потому что Прозвучало уже, как это, как отвыкаешь, приговор. ты думаешь, блин, а вдруг Как я будто приеду, название. а вот это у меня все ностальгия, на самом деле здесь все полное говно, мне никто не будет рад, поэтому я сейчас возвращаюсь, поняла, что надо начинать с хорошего момента, а именно с этого места. И что я хочу сказать, ребят, что я ни на секунду, ни на миллиграммушку миллисекунды не расстроилась и не разочаровалась, что я сюда приехала. Спасибо вам огромное за то, что вы настоящие, крутые, за то, что вы смелые, за то, что вы приключенческие, за то, что вы просто, блин, еще умеете сидеть у костра в эпоху Инстаграма. Просто спасибо вам за вас и давайте за это... Это сложная эпоха. За это и выпьем. Печали стакан, мы воскреснут, допили до дна. Я не знаю, зачем тебе дан пробитую дорога луна. Ураган, и не плачь, если можешь простить. Жизнь не сахар, а смерть
верно прощай. Мне свою дорогу нести. До свидания, руки, прощай. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Слова, конечно, все перепутали, но исполнено было просто на высшем уровне. Ну, разрешите вашу руку. Просто классно, прям вообще, ну прям неожиданно, очень неожиданно и очень приятно. Следующий. Крутим барабан. Следующий я? Так, что поем-то? А что поем? Что повеселее. Что повеселее? Повеселее только матом. Ну, не такая. У него она... Следующий. Не было еще, не было, давай. Ключ Переломлен пополам, а на батюшка Ленин совсем усом. Он разложился на плесе и на липовый лед, а перестройка все идет, и идет по плану. Грязь превратилась в голый лед, и все идет по плану. Все идет по плану. Неправильно я спел? Нет? Правильно. перестройка все идет. Я забыл текст, блядь. Я не помню 100%, поэтому что И все идет Так, главное не истерить. Все идет по плану. НЛО, ё-моё. А на войне, как на тебе, я устал, окончен бой. Беру портфель, иду домой. Окончен бой, зачах огонь, и не осталось ничего. А мы живем, а нам с тобою повезло. Назло. Это боль, как ее ты не Дрон раздул. Пожалуйста. Костер. сказал. Так, мы отошли. Ленин, хороший был вождь, а все другие остальные такое говно. Все другие враги и такие мудаки. Над родною, над отчизной бесноватый снежок. Я купил журнал Корея, там тоже хорошо. Там товарищ Кеверсен, там тоже что у нас. Я уверен, что у них то же самое, и все идет по плану. Все идет по плану. Все идет по плану. Ты давай собирай вещички и поедем кататься на ней. Красный москвич, ой, красный москвич, летел по дороге вперед. За рулем я сидел, и кудыш я смотрел. Верю я, что нам повезет. А мы проедем и Пушкин, и Павловск, и Камчатку, и
тот же Урал. Только б нас не поймала ментовка, я ведь эту машину угнал. А при коммунизме все будет заебись, все наступит скоро, надо только подождать. Там все будет бесплатно, там все будет кайф, там, наверное, вообще не надо будет умирать. Я проснулся среди ночи и понял, что все идет по плану, все идет по плану. Блин, это свежая струя просто вот в нашем, да, в нашем коллективе. Прям молодец, молодец, от души. Красный москвич, ой, красный москвич, летел по дороге вперед. За рулем не сидел, и куда же я смотрел. Верю я, что ведь нам повезет. Как крутили нас точно не помню, от любви и от водки был пьян. Я очнулся во тьме за решеткой, куда судят всегда обезьян. Красный москвич, ой, красный москвич. Короче, развлечения тут на любой вкус. Такая вот тусовочка.